есть проблемка совсем с этим, что здесь нету ручки, да? Но всегда, когда надо закрыть или когда нужно действовать, мы будем действовать вот так вот пальцами, а они всегда остаются, к сожалению, на стекле. Еще не придумали такие стекла, типа на которых нету, вот нету, да, вот этих касаний. Антипальчики. Антипальчики, да. То есть это решение офигенно для офисов, для каких-то, не знаю, лаунж-зон, может быть, для проведения каких-то мероприятий, но если мы берем что-то типа практичное для семьи, то это явно не подходит. Может быть, где-то что-то, где-то какой-то одиночный шкафчик, но никак не все три.